Вот такое положение называется пастью. Укол. Вот этой пастью тигра мы сейчас именно ставим. Удар по траектории будет похож на чунчуй. Но именно пастью тигра, то есть просто мы там просто как бы разговариваем, как бы, но обстановка накаляется, как бы, и мы уже как бы не знаем, что тут дальше может произойти. И вот этот удар, он как бы, опасный. Как бы в горло, в шею, поэтому мы его сейчас с вами будем и отрабатывать. Ну, на партнере он получится чуть ниже. Вот как горло получается? Вообще, конечно, бьется в горло, то есть можно попробовать потом и на захват. На данный момент вот он. Фуку. Захват еще надо, просто бьешь. Да. Давайте с двух сторон выбить. Более удобно на партнере хотя бы ожога роста, ну как бы. Вот таким вот образом. Спина держит, да? Дело в том, что если ты не будешь держать спину, стань хорошо, то есть вероятность, что тебя больше отбросит, чем ты именно его. А моя задача именно, чтобы его сдвинуть. Вот в этом, если я стою ровно, то он отлетит. Если я стою криво, то я и сам могу отлететь. Вот я просто удерживал. Она была статика. Я сейчас не прикладываю дополнительной силы. Я начинаю как бы, силу, которая приходит извне, по этим лукам, которые перераспределять. Просто вот это давление. Я не даю согнуть просто. Как бы сломалась ветка, все, меня продавили. А эту силу накапливаю в локте. А дальше она уходит по спине, в поясницу. Вот здесь лук спины, который как бы основной. Вот, в нем больше всего можно накопить усилия, которые потом вернуть обратно. Именно вот, чем сильнее уже партнер будет давить, а я его силу принимать и накапливать в спине, в пояснице, тем мне проще будет его потом сдвинуть, вернуть ему силу, не прикладывая своей, не пытаясь с ним бороться. Если мы стали, начали, ну тоже станем бороться, ничего без поясницы. А в то же время накопили и вернули. Мягенько, вот именно вот, как пружина. Сжалась, а потом эту силу вернула обратно. Вот это больше не рукой проводим, а именно вот от руки получите импульс для разворота корпуса. Реагируйте не рукой. То есть, вот делай как ты делал. Это я просто рукой. Но корпус не повернулся, все, я открыт под атаку локтем. А вот так у меня большая дистанция. Если он попытается атаковать локтем, я успею его сорвать. Поэтому от руки идет реакция в корпус. Он меня поворачивает, я ухожу на удобное положение, сам готов здесь атаковать. Все, вернулись. Угу. Ставим, попробуем.